наших, Господу помолимся. Благостояний святых Божиих церквей и соединение всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временных, мирных Господу помолимся. Алайдалело. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных, и о спасении их Господу помолимся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Благословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию, со всеми святыми помянувши, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
всякого ответа недоумеющие сию ти молитву, яко владыце грешни приносил. Помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, Отя Богу, не прогневайся на ты зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри и ныне, яко благотворен, избавенный от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы люди Твои, все дела руку Твоею, и имя Твое призываем. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердные двери отверзи нам, благословенная Богородица, надеющимся на Тя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бо еси спасение рода христианского. Пречистого образа Твоего поклоняются боги, просящие прощения при грешении наших. Христе Боже, молил, благоволил еси, взиди на крест, да избавишь, я же создал еси от работы вражия. Тем же благословенно вопием ти, радости исполнил еси вся, спаси наш, прошедший спасти мир.